Давай стрелять, чего мы ждем теперь, когда наш сок повсюду тек, и мы в его цвету возились, прилипали к острым взглядам и ножам, своим железвиям, которым шах и мат один лишь слышен из-под брови нашей крыши, видишь? Больше нету смысла начинать, пора зарыться и опять дышать сквозь землю и песок, и плыть по грязи за любимый эшафот, а там нас ждет другой урок. Но что мы будем делать, если он сильней меня? Куда тогда пойдем? Давай стреляй, твой револьвер готов к тому, что я бесповоротно сгнил, и он меня в труху расколет, но не стоит ждать, пока я допою свои стихи тебе, пока я допою свою мольбу тебе, и доживу свои твои минуты дней, и доберусь до берега, где тени наших змей вдруг замирают посмотреть, что мы с тобой опять решили сделать со своим одним единственным и общим телом, делом сном. Как бы хотелось все спалить и ночевать с тобой на выжженной земле, и утром встать, расправив крылья, отрубить ненужные конечности мои, твои висящие ведьми, чтоб никогда нам не пришлось больше ходить. Тебя внутри.